Что делать, если у грудничка кашель и насморк? Что делать, если у грудничка кашель и насморк? Каждая мама должна знать, что делать, когда у грудничка появляются первые признаки заболевания. У каждого человека по несколько раз в год случается и насморк, и кашель, и повышение температуры. Несмотря на это, взрослые люди далеко не всегда знают, что делать с проявившимися симптомами. Болеющий ребенок – причина появления насморка и кашля. Кашель с соплями у грудничка может появиться по ряду причин, среди которых инфекционные заболевания верхних и нижних дыхательных путей, аллергические реакции, прорезывание зубов. Если родители могут самостоятельно распознать причину возникновения тревожных симптомов, у них не будет поводов для растерянности. Если температуры нет, отсутствие температуры может говорить о том, что ОРВИ протекает легко, организму хватает сил местного иммунитета в виде слизи, текущей из носа и кашля, выталкивающего вредные микробы из дыхательных путей. Слизь, выделяемая носом, которую в быту привыкли называть соплями, имеет антисептические свойства. Если она выделяется в достаточном количестве, не пересыхает и вовремя выводится, ей под силу справиться с вирусной инфекцией, не пустив ее дальше, в нижние отделы глотки, бронхи и легкие. Поэтому иногда острые респираторные заболевания могут протекать без повышения температуры. Однако чаще всего сопли и кашель, не сопровождаемые другими симптомами, свидетельствуют об аллергических реакциях. Так проявляется не пищевая или контактная аллергия, а та, которая возникает при вдыхании нечистого воздуха. Для того, чтобы исключить аллергию, мама должна соблюдать ряд правил: не стирать детские вещи ароматизированными взрослыми гелями или порошками, выполаскивать не менее 3 раз детское белье после стирки, не сушить в комнате, где спит ребенок, вещи постиранные взрослыми средствами, не использовать хлор во время уборки в жилище, не пользоваться активно парфюмерией, если грудничок много времени проводит на руках, следить за влажностью воздуха в помещении, где спит ребенок. При прорезывании зубов также могут появляться сопли и кашель без повышения температуры, когда у грудничка сильно воспалены десны. Отечность из полости рта может распространяться и на носовые пазухи, что становится причиной течения соплей. Если они скапливаются в задних отделах, а потом стекают по задней стенке глотки, это непременно раздражает слизистые оболочки горла и трахеи, провоцируя кашель. Насморк из-за прорезывания зубов. Дополнительная информация. Особенно часто кашель при прорезывании зубов появляется, когда ребенок ложится спать. Занимая горизонтальное положение, лежа на спине, малыш облегчает стекание слизи в нижние отделы дыхательных путей. Если поднялась температура, повышение температуры всегда свидетельствует о воспалении. Хотя и прорезывание зубов нередко сопровождается гипертермией. Различать безопасную температуру от той, которая возникает при инфекционных заболеваниях, можно по значению на термометре. Как правило, так называемая зубная температура не поднимается выше 37-37,5 градусов. При воспалительных процессах, возникающих на фоне ОРЗ, она часто выше 38 градусов Цельсия. Любая инфекционная болезнь не ограничивается только насморком и кашлем. В первые сутки заболевания особенно ярко проявляются и другие симптомы у грудных детей: общее вялое состояние, плаксивость, потеря аппетита, осиплость голоса, желтоватый или зеленоватый окрас слизи, текущей из носа. Опасность заключается в том, что родительский инстинкт диктует алгоритм действий, направленный не на помощь ребенку, а на успокоение совести взрослых. Яркий пример тому – стремление сбить температуру с помощью медикаментов. Внимание! Врачи не рекомендуют давать жаропонижающие средства, если столбик термометра не поднимается выше 38,5 градусов Цельсия. Повышенная температура. Если у грудничка кашель и насморк, первое, что должны сделать взрослые, обеспечить организм ребенка свежим, прохладным и влажным воздухом, а не лекарствами, снижающими температуру тела. При инфекционных заболеваниях повышение температуры играет важную роль в образовании белка интерферона, мобилизующего иммунную систему организма на борьбу с возбудителем. Чем выше температура, тем больше интерферона вырабатывается. Если родители быстро дали жаропонижающий, интерферон не успел выработаться, из-за чего течение болезни затянется как минимум в 2 раза. План действий для родителей. Кашель у новорожденного, протекающий без температуры и насморка, должен навести на мысль о том, что малыш чем-то подавился.
В этом случае кашель выступает в роли рефлекторного очищения дыхательных путей. Когда появились симптомы ОРЗ, обязательно должен прийти врач, если заболевшему ребенку менее 3 месяцев. Для грудничков постарше допустима самостоятельная оценка тяжести состояния дома. Если у малыша заложен нос, обязательно нужно закапать обе пазухи сосудосуживающими средствами, потому что дышать через рот младенцу очень сложно. К тому же это может привести к осложнениям, потому как только носовые ходы способны подготавливать вдыхаемый воздух для легких, согревая, очищая и увлажняя его. Повод обращаться к врачу. Вызывать врача нужно, если кашель приступообразный, частый, лающий, особенно если каждый приступ заканчивается рвотой. Для того, чтобы исключить или диагностировать коклюш, ребенок заметно осип, кашляет без остановки и не может полноценно дышать. Чтобы специалисты с помощью медикаментов сняли отек гортани, обеспечив полноценное дыхание, температура поднялась выше 38 градусов Цельсия, кожные покровы на щеках и ушах бледные – это первый признак бактериальной инфекции, при которой требуется срочная постановка диагноза и прием антибиотиков, выписанных врачом. В любых других случаях, когда мама не уверена в причинах появления болезни, не видит улучшения состояния малыша на 4 дня и определяет повышенную температуру тела после 7 дней болезни, она обязана вызвать доктора. Режим грудного ребенка при кашле. Кашель, появившийся из-за насморка у грудничка, перестанет его мучить, если мама каждый раз перед сном будет промывать носовые ходы подсоленной водой. Чтобы соль не жгла слизистые младенца, достаточно разбавить 1 чайную ложку обычной поваренной соли в литре воды. Полученный раствор закапывать по 3-5 капель в каждую ноздрю каждые 5 минут до тех пор, пока кашель не прекратится. Лучше всего это делать за час-полтора до сна. Промывание носовых ходов. Педиатр Евгений Комаровский уверен, что даже болеющего месячного ребенка можно и нужно выносить на улицу, потому что только свежий прохладный воздух способен облегчить дыхание грудничка. Поэтому при затрудненном дыхании или кашле полезны прогулки на свежем воздухе. Важно, если у младенца заложен нос, следует дома перед выходом на улицу закапать сосудосуживающие средства в него, потому как дышать ребенок должен носом. Микроклимат в детской комнате. Обязательным условием для ребенка является пригодный для дыхания воздух в помещении. Ответственные родители должны позаботиться об увлажнителе и кранах на батареях еще до того, как их малыш появится на свет. Детский организм сильно отличается от взрослого не только размерами, но и функциональностью. Потеть младенцы еще не умеют, так как не созрели потовые железы, значит, риск перегрева внутренних органов у них гораздо выше, чем у потеющих взрослых. Именно с помощью дыхания, через легкие, дети отдают лишнее тепло. Поэтому в детской комнате необходимо соблюдать следующие параметры воздуха: температура от 18 градусов Цельсия до 20 градусов Цельсия, влажность от 55% до 70%. Минимум ковров и мягких игрушек перед ночным сном, обязательное проветривание, даже если на улице отрицательные температуры. На заметку, если мама беспокоится о том, что постель после проветривания в зимний период станет холодной и неприятной для ребенка, она может положить бутылку с горячей водой под одеяло перед тем, как откроет окно. Опасная помощь. Сегодня в аптеке можно найти множество средств от кашля. Все они разные по составу и принципу действия. Когда родители увидели сопли у грудничка и кашель, но не знают, как лечить, недопустимо применять бездумно лекарственные препараты. Одни из них, разжижающие и выводящие мокроту, усиливают приступы кашля, заставляют организм выталкивать ее из дыхательных путей. Другие стерилизуют полость глотки, уничтожая бактерии и грибки. Третьи способны отключить кашлевый центр в мозге, прекратив кашель. Опасность применения разжижающих препаратов перед сном заключается в образовании огромного количества жидкой мокроты, которая будет активно выходить, лишив сна всю семью. Если днем применить выключающее кашель лекарство, мокрота останется в легких и даст повод для развития пневмонии. Антибактериальные препараты должны быть назначены только в том случае, если причиной кашля стала бактерия, но в подавляющем большинстве. Все простудные заболевания вызываются вирусами, на которых антибиотики не действуют. Мнение доктора Комаровского. Популярный педиатр призывает родителей понять опасность сухого и теплого воздуха в детской комнате.
Он убежден, что не существует временных ограничений для прогулок, если погодные условия не являются экстремальными. Чем дольше чаще гулять с грудничком, тем крепче будет его здоровье. Увлажнитель в детской профилактике неинфекционного кашля. Главное для здоровья не лечение, а профилактика. Поэтому, соблюдая чистоту в детской комнате, полностью исключив агрессивную химию в вопросах уборки и стирки, удастся помочь местному иммунитету ребенка выполнять свои защитные функции. Родители должны понимать, что в увлажненном и прохладном помещении пыль и другие аллергены не смогут летать в пространстве, влага их будет прибивать к поверхностям. Значит, никакого кашля и насморка у ребенка не будет. Первым делом нужно вылечить сознание взрослых, стремящихся прогреть комнату до 26 градусов Цельсия, чтобы здоровью ребенка ничто не угрожало. Видео